День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Ни ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Ни ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом промах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Ни ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Ни ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом промах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Ни ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Ни ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом промах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Этот день
победы порохом кровав. Это праздник сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Проходят годы, зарастают раны, и незаметно так уходят ветераны. Они награды в праздник надевали, и День Победы с нетерпением ждали. Уходят годы, что стали легендой. Ушли люди, что сделали эти годы легендарными. Но наша память вновь и вновь возвращается к суровым годам войны. Возвращается, потому что война была не только бедой, опалившей своим огнем каждую семью, но и суровым испытанием, проявившим силу духа и нравственное величие человека. Митинг, посвященный 77-й годовщине со дня победы нашего народа в Великой Отечественной войне, объявляется открытым. Наверное, никогда не наступит время, когда можно будет сказать: «Хватит, достаточно уже все сказано о Великой Отечественной войне». Всего сказать не удается никогда, потому что нет меры трагизму войны, нет меры героизму людей, проявленному в ней. Слово для выступления предоставляется главе муниципального района Хунзарский район Нурмагомеду Махсудгаджиевичу Задиеву. Ассаламу алейкум. Добрый день, уважаемые военнослужащие, ветераны афганских и венгерских событий, дорогие хунзарцы. Сердечно поздравляю вас с самым главным и дорогим для нас праздником – Днем Победы в Великой Отечественной войне. Сегодня с нами нет наших участников Великой Отечественной войны, но бессмертный полк – это благодарность нашим ветеранам, это дан бесконечной памяти и глубокого уважения, символ Великой Победы и национальной гордости и доблести нашего народа, который из года в год пишет героическую летопись Отечества. Я обращаюсь со словами искренней благодарности к живым свидетелям истории, к тем, кто ковал победу в тылу и продолжал защищать Родину в ходе различных локальных конфликтов и спецопераций. Сегодня мы опять на стике важных исторических событий. Россия, как и в 40-е годы, хочет сказать, что мир не делится на Восток и Запад, мир делится на людей и не людей. Российская армия проводит специальную военную операцию, чтобы спасти нас с вами от угрозы нацизма, бандеровщины и новой мировой войны. Более 400 ребят из Хунзарского района успешно выполняют поставленные задачи на Украине, проявляя мужество и героизм. Некоторые из них пали смертью храбрых, защищая детей и стариков. Но нас это еще больше объединило. Хунзарский район с первых дней поддерживает нашего президента в специальной военной операции и оказывает всевозможную гуманитарную помощь. Мы за наших ребят, защищающих интересы нашей Родины. Мы за безопасность, за победу. В правде и задача будет выполнена. Светлой памяти героев и ветеранов Великой Отечественной войны, всех героически павших, защищая Родину, объявляю минуту молчания. Оружие! Держать! Огонь! Держать! Огонь! Держать! Огонь! Оружие! Спасибо. Пусть вечная память объединяет всех людей против новых войн и жестокости. Мира вам, радости, благополучия. С Днем Победы всех! Песня «Месяц май» выступает победитель муниципального конкурса «Песня Победы» Яхно Аида.
ребенка. Только и знает она, что будет месяц май, и будет путь домой, и на крылечке мать вот восплеснет рукой и защемит в груди, и горло станет злом, радость в глазах слетит. Здравствуй, ну здравствуй, дом. Знаки дорожные, улицы окружены, тем Кишинев порез. А над кабиною кружится черный дюралевый крест. Под этим крестом, как под тем кругом ада, теряя друзей подруг, ходила и ездила не за наградой, а чтоб разорвать этот круг. И чтобы месяц май, и чтобы путь домой, и на крылечке мать он восплеснет рукой и защемит в груди, и горло встанет год, радость в глазах слезит. Здравствуй, ну здравствуй, победы соленые, светленые лица, по-детски восторженный взор. И к этой победе смогла ты пробиться, девчонка, военный шофер. И будет месяц май, и будет путь домой, и на крылечке мать вот-вот всплеснет рукой и защемит в груди, и горло станет год, радость в глазах слезит. Здравствуй, ну здравствуй, дом. День Победы. Он был и остается священным днем для всех людей нашей страны. Очевидцев тех событий остается с каждым годом все меньше и меньше. Но из поколения в поколение передается благородность и восторженное отношение нашего народа к тем, кто ценой своей жизни освободил родную землю. Слово скажет начальник службы в поселке Хунзах, полковник Илья Михайлович Ермолаев. Добрый день, дорогие друзья! Всем салам алейкум! Уважаемые жители и гости Хунзаха! Сегодня мы с вами отвечаем на самом деле великий праздник в истории нашего государства. Неувидаемой славой внесли в вечность наши с вами предки в те годы Великой Отечественной войны. Бессмертный подвиг на все года, на все десятилетия, на все века. В этот день мы с особой гордостью вспоминаем их. И в условиях нынешней ситуации в мире, когда против нашего государства на самом деле идет гибридная война, наш с вами священный долг сохранить эту память и передать нашим детям гордость за их прадедов. Ни в одной армии мира, ни в одном государстве не было Сталинграда, не было Брестской крепости, не было Ленинграда. Ни одна страна мира не знает таких бессмертных подвигов массового героизма. Слова «умираю, но не сдаюсь» кровью написаны только на русском языке на стенах Брестской крепости. Хочу подчеркнуть, что в те годы бок о бок сражались все национальности многомиллионного Советского Союза. В эти дни мы не должны очернить их память. Мы должны приложить все силы для борьбы в настоящее время с вновь возникающим нацизмом, фашизмом, который происходит на территории Украины. В этот светлый день мы встречаем праздник со слезами на глазах.
Я очень хочу поздравить от себя лично, от всего личного состава службы, всех вас с праздником, пожелать мира, добра, крепкого здоровья и благополучия. Спасибо. Все мы стали свидетелями того, что на протяжении 8 лет жители Донбасса и Луганска испытывали на себе вопиющие случаи проявления нечеловеческой жестокости по отношению к населению. А в феврале 2022 года поняли, над миром все еще висит еще большая угроза. При поддержке Запада киевский режим создавал России огромную опасность. Нацизм, фашизм, неофашизм, бандеровщина могут стать причиной всемирной войны против человечества. Россия была вынуждена объявить специальной военной операцией с целью защиты мирного населения. Слово предоставляется военному комиссару муниципального района Хунзарский район Шамилю Магомедовичу Саадулаеву. Ассаламу алейкум, дорогие жители Хунзарского района, гости нашего района. Это светлый праздник 9 мая. Один из самых красивых, самых трудных и самых трагических наш праздник, День Победы. Наш народ, в том числе дагестанцы и Хунзарского района, показали примеры мужества, храбрость в годы Великой войны. Труженики тыла, дети войны. Самые трудные годы все показала. Победа была завоевана многими подвигами, многими трагическими. Незабываемые 28 миллионов отдали свою жизнь за нашу победу. И в том числе с нашего района, которые были отправлены в армию 2000 человек, 2600 человек, половина остались на полях сражениях. Бессмертный подвиг этих воинов сегодняшнего дня мы показываем нашим детям, которые держат в руках плакаты, фотографии воинов, участников войны. Спасибо им, что это будет продолжаться и будут добивать. Дорогие друзья, нацизм, который был победан, уничтожен в 1945 году, опять поднял голову нашей братской стране Украины. Мы не оставим этих нацизмов там Украины. Специальная операция, которую проводят наши воины, другие воинские формирования, будет проведено полностью уничтожен этот нацизм, бандеровщины нашей соседской братской Украины. Я хочу сказать спасибо всем воинам, которые участвуют в специальной операции. Спасибо тем павшим родителям, женам, родственникам, которые отдали жизнь наши ребята из Хунзарского района. Мы не забываем этих ребят. Я хочу от имени воинов вооруженных Российской Федерации сказать спасибо главе администрации Хунзарского района Махсуду Гаджиевичу и жителям района, которые оказывали помощь Донбассу и Луганска, которые оказывали помощь воинам нашим, которые участвуют в специальной операции. Мы их не забываем и не будем забывать. Наше дело правое, победа будет за нами. Всех поздравляю с праздником! Сейчас идет сильнейшая проверка на силу духа нашего многонационального народа России. Проверка на выдержку и на единство. Для того, чтобы эта сила духа была, каждый должен работать над собой, хранить веру в себя и в свою страну. Мы уверены, что преданные своей стране солдаты и офицеры вооруженных сил России, достойные потомки ветеранов Великой Отечественной войны, профессионально и мужественно исполняют долг защиты Родины и вернуться домой к своим матерям и женам. Слово предоставляется начальнику отдела образования Патимат Хадисовне Гамзатовой. С Днем Победы, дорогие хунзарцы, уважаемые гости! Этот праздник каждым годом отдаляется от нас,
Но мы никогда не должны забывать о тех героических поступках, которые совершили наши предки во имя свободы, чести и благополучной жизни. Этот праздник хочется в первую очередь пожелать мира. Ведь ничто не стоит дороже, чем человеческие жизни, слезы матерей, сломанные судьбы огромного количества людей. Пусть эта победа вдохновляет только на хорошие поступки, любовь к родине. Пусть никто никогда не увидит войны. Желаю всем крепкого здоровья, счастья, благополучия, мирного неба над головой. Спасибо. Течет река бессмертного полка по улицам, проспектам, по стране. Шагает ряд с портретами в руках потомки победителей в войне. На старых фото вечно молодые, свою оставив вахту в небесах. Шагают предки с нами, как живые. Течет река бессмертного полка. Течет река бессмертного полка. Тут река, и нет конца колоннам. Шагают в ряд и маршал, и солдат. Из фотографий лица, как с иконы, не закрывая глаз, на нас глядят. Шагают с нами смертью смерть поправ, как в 41-м мир прикрыт собою. И наша жизнь не кончится пока. Течет река бессмертного полка. Течет река бессмертного полка. И спасенный не забыл героев, идет захват, забвенья, тишину. Проходит вечность, полк бессмертный строем, идет опять сражаться за страну. Погибших души с нашими сливаясь, луной сгибают прямо в облаках. Своих потомков снова возрождаясь, течет река бессмертного полка. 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 Митинг, посвященный 77-й годовщине со дня победы нашего народа в Отечественной войне, объявляется закрытым. Спасибо за внимание, мира и добра. На висках эта радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Тем крепче бетон. И если опасность державе грозит, становится Родина как монолит. В горниле победы сегодня, как сталь, опять закаляется Родина.